Директор компании Укрбуд, которая уже с 2016 года работает там в сфере ОСМД ЖСК, то есть мы являемся подрядчиками по многим видам работ. За время существования компании было осуществлено более 160 ремонтов в сфере ОСББ. Наши основные направления там ремонты кровель, ремонты сантехсистем, ремонты электрических сетей, бетонные работы, замены окон, высотные работы и отделочные работы, включая там ремонты подъездов и помещений. То есть, с некоторыми мы уже с вами знакомы, с некоторыми сотрудничали, с некоторыми выполняли уже там по разным программам ремонты. Надеюсь, все остались довольны. Кто остался недоволен, подойдите после этого самого. Мы обсудим. Да. Сегодня мы обсудим, какие бывают классы ремонта подъездов, как мы их себе видим и как мы их себе разделяем. То есть, какие материалы нужно использовать, какие технологии соблюдать, как проконтролировать там, вопросы, какие бывают дефекты при ремонте подъезда. То есть, для себя я в сфере ОСББ ЖСК, то есть подразделяю классы ремонта на экономный вариант, то есть стандартный вариант и улучшенный вариант. Вариант экономного ремонта, то есть я для себя вижу следующий, то есть мы имеем меловое основание по стенам и панель, покрашенная масляной краской. То есть, что мы хотим, если мы хотим, грубо говоря, там, побелку поменять на побелку, отремонтировать, то мы просто берем, зачищаем хорошо стену, то есть очищаем ее от существующих наплывов, прошпаклевываем трещины, прошпаклевываем растрескивание, отхождение штукатурки получается, и затираем это все и заново получается белим. Панели мы обычно красим эмалью. И по сути мы получаем ремонт такой же, как у вас и был, просто обновленный, свежий, достаточно красивый, с определенными там нюансами. То есть вам надо смириться с тем, что у вас как была побелка, так и остается побелка, и ничего с этим не делает. То есть многие ОСББ, там, допустим, сейчас хотят уйти от меловой окраски стен и просят там расчет на водоэмульсионную покраску. Уход там некоторым не нравятся высокие панели, то есть мы опускаем их вниз и с чем это может, что за собой это влечет, то есть мы дополнительно счищаем побелку до основания, размывкой, лично мы, размывкой мы пробовали, не очень хорошо получается, не очень хорошо получается по полу, потом это все убирать, собирать, то есть в основном это механическое удаление побелки, удаляем, грунтуем. После этого наносим ремонтные слои шпаклевки там, где это нужно, то есть по основаниях. И уже после этого мы наносим водоэмульсионную краску. Самый там улучшенный стандарт, как мы его там называем, ремонта, то есть он в себя включает там иногда там замену столярки. То есть для меня там столярка это поручни, перила, потом наличники лифтов. То есть иногда там просят облагородить, потому что они в достаточно печальном состоянии, то есть на них там по 20-30 слоев этой краски, которая уже наслоилась, и иногда для того, чтобы его очистить, его проще снять и поставить новый, дешевле и практичнее. То есть также по самым там нагруженным местам по подъезду, там первые этажи, укладка плитки производится, то есть с плиточным плинтусом, то есть примерно такой спектр работ. То есть какие материалы используем, то есть при меловой побелке стен, то есть это
побелка, она в основном выполняется там с помощью пульверизаторов, краскопультов. И водоэмульсионная краска также наносится тем же способом. То есть, по покраске мы в основном используем эмали PR115. Так, чтобы вы понимали просто по разнице, да, то есть неважно эконом-стандарт или там улучшенный или любой как бы стандарт, мы все равно используем краску, ну, нормального качества, которая там с повышенным степенью истирания, то есть мы для себя попробовали много брендов, остановились на бренде Zebra, не самый, скажем так, не самая бюджетная краска, но если взять по выкраске на метр квадратный, то есть мы много пробовали и Farbex, и Colorex, там, ну, как бы многие заводы предлагали, то есть там сотрудничество, потому что подъездов на самом деле ремонтируется достаточно много, то есть если считаешь, получается, выкраску по метру квадратному, ну, как бы вот, допустим, там на один подъезд уходит там Farbex, допустим, 35 банок, то Зебры уйдет там 28-27 банок. То есть. И если и Farbex получается, да, там они вроде как бы позиционируют, что они вот как бы дают там супер цену, но сделав там 5 подъездов, ты понимаешь, что ты просто реально не получив как бы того качества, того глянца, того цвета, то есть плюс по Farbex, там, допустим, ну, я не буду говорить по Farbex, давайте будем говорить по другим, как бы, да, там, потому что, может быть, кто-то скажет, что это я соучредитель завода, как бы, почему вы хаете мой как бы продукт, то есть, ну, продукт как бы мы просто пробовали и просто брали, просчитывали, то есть по краске, ну, вот остановились на Зебре, достаточно хорошая выкраска, достаточно хорошая укрываемость и, допустим, когда мы начинаем ремонт, я обычно с председателем или там с активными жильцами, я просто беру палитру цветов, то есть там они иногда берут эту палитру себе, там обсуждают, долго спорят. Если не находят компромисс, мы делаем на стене на первом этаже несколько выкрасок, ну, как бы, вариантов. Некоторые доходят до фанатизма, они берут, вешают листочки, они расписываются, скандалят, как бы все. Ну, это все на самом деле вот там если, допустим, вариант побелки с краской там решили там хорошо побелка или хорошо краска, ну, водоэмульсионная, то с вариантом цвета и всего остального долгие баталии, поэтому мне вас искренне иногда, я вам искренне сочувствую, потому что 10 человек. Одной краской красьте 2 полоски. Зебра и красим зебру. Не, ну, делаем зебру, ну я не знаю, мы так не делаем. То есть мы все-таки, ну, добиваемся какого-то одного результата, то есть и потом, потому что бывает так, что в доме 5 активистов, и у каждого на этаже они хотят вот свой цвет, потому что другого они просто в своей жизни Попробуйте. не видят. Одну полоску в этом углу, одну в том углу. И вы Хорошо. увидите, результат будет Хорошо, я предсказуемый. попробую. Давайте мы... Лучше оставляйте им то ободранное, в чем они жили до этого. Ну, вы же понимаете, да, то есть, как бы, если там с цветом откоса, вот как на доме, то есть мы там все хорошо, да, там, то получается именно по варианту панелей, то есть сколько людей, столько и мнений, но слава богу, есть веер, есть определение, то есть и как бы вам как председателю, то есть искренне советую все-таки при ремонте обговорить, иначе потом, допустим, ну, не хочется просто слушать, вы поняли, когда, допустим, там мы делаем, стараемся, да, там, и там любые там эти все трещины расшиваем, и доходит до самого финишного этапа, и люди ходят и говорят, вот, надо было покрасить другим цветом. Поэтому, ну, по водоэмульсионной краске понятно, то есть она как бы не имеет запаха, быстро высыхает, имеет несколько видов, то есть акриловая, там, силиконовая, поливинилацетатная и силикатная. Мы в основном в своей работе используем акриловую краску, она как бы быстро сохнет и, ну, цена-качество, то есть если говорить там о вариантах краски, то есть о бренде, там иногда мы работаем и полимином, то есть достаточно, ну, нормальная краска, которая в подъездах стоит, ну, то есть
нормально себя ведут. То есть, так, иногда просят краску закладывать в смету фасадную. Она получается чем хороша, тем, что ее можно неоднократно мыть, потому что, ну, допустим, интерьерная краска для внутренних работ в подъезде, ну, не совсем себя хорошо ведет, конечно, лучше, чем побелка, но все-таки фасадная краска себя будет вести получше. Отличие меловой побелки от, ну, то есть, да, там нацарапали, то есть по мелу тяжелее восстановить получается, чем по фасаду, ну, то есть, если это окрашено водоэмульсионом. То есть там вы просто прошпаклевали участок и заново выкрасили. Так, как правильно ремонтировать подъезд, то есть, ну, подготовка, ну, как бы, да, то есть надо для себя понять, что все зависит от подготовки. От первичной очистки маляра очень сильно не любят, как бы, да, то есть вот эту всю пыль, грязь, но и тем не менее нужно, вам как председателям, нужно просто проследить за стартовой подготовкой, насколько качественно, насколько качественно они подготовят основу, настолько качественно вы получите в конце продукт, ну, на который вы будете смотреть каждый день, по сути. То есть хорошо счистили побелку, то есть не будет потом вопросов с тем, что, допустим, нанеся водоэмульсионную краску, она не будет там вздуваться, то есть заворачиваться и как бы, ну, вести себя на основании не очень хорошо. То есть еще такой один лайфхак, да, то есть как бы ремонта подъезда не может быть без грунтовки. Не прогрунтовав основание, то есть, ну, во-первых, как бы для меня, ну, грунтование основания есть индикатором качественной подготовки, да, то есть, вот мы прогрунтовали, где до конца не сошкребли, она обязательно вздуется, то есть, и лучше, если она вздуется на моменте грунтовки, ну, где ее можно пройти и зашлифовать, чем она вздуется на шпаклевке или потом. Допустим, некоторые там умельцы, ну, даже если они зашпаклевали, оно все хорошо, то когда вы наносите краску, дополнительное увлажнение и побелка отходит. То есть, поэтому залог хорошего и качественного ремонта подъезда это все-таки подготовка основания, грунтовка основания, то есть и потом уже, ну, неважно, то есть, потому что побелку вы тоже, допустим, если вы все-таки выбираете этот вариант, вы когда ее наносите, она тоже вздувает старые слои, как бы, и ну, так выглядит не очень. Ну, не до бетона, то есть вот, либо до штукатурки, либо как бы до какого-то жесткого основания, то есть, потому что, смотрите, то есть, счищая до бетона, вы получаете, то есть, плиты домов наших или блоки домов, они тоже не есть идеальными, ну, то есть, мы иногда, когда счищаем, то есть, и там закладываем там 30 или там 40-50% шпаклевки, то есть, а когда ты зачищаешь, у тебя все стены, получается, в раковинах, и, ну, как бы приходится больше шпаклевать, то есть, опять же, там, пересогласовывать объемы работы и так далее, то есть. Ну, так выглядит, получается, ну, могу кому надо сбросить фотографии подготовки, то есть, там, где мы действительно готовим подъезды, то есть, там бывает там, и до 70% шпаклевки, то есть, есть. Причем шпаклевка присутствует как на зоне, которая была раньше под побелкой или под водоэмульсионкой, так и присутствует в зоне нанесения панелей, там, где будет покраска. Потому что краска тоже у вас там, ее 35 слоев, 20 лет ремонту, то есть и там сколько, ну, то есть где-то есть растрескивание, где-то есть отшелушивание, вздутие, то есть и все остальное. Поэтому эти, ну, вот такие, допустим, зоны, да, там, не знаю, это специально сделано или не специально, то есть, так получилось, да, то есть вот такие зоны, они по-любому расшиваются, они по-любому шпаклюются и по шпаклевке просто зашлифовываются до там, где стирается граница между старой стеной и новым, ну, то есть, по сути, ставится пломба из шпаклевки, которая потом еще раз грунтуется перед покраской, потому что по панелям перед нанесением краски, получается, все-таки по прошпаклеванным местам однозначно будет 2, а то и 3 раза окрашиваться это место, то есть, потому что шпаклевка вся будет втягивать краску и будет, ну, будет пятна по цвету, то есть не будет однородного основания.
Вот там было написано немного добавлять клея ПВА в бел. В мел. Немного это сколько? Смотрите, мы иногда добавляем клей ПВА, иногда добавляем обойный клей, миксуя его с обычной грунтовкой. Это делается для чего? То есть, смотрите, на примерно ведро побелки добавляется около 100 грамм обойного клея. То есть обойный клей что делает? Он просто приклеивает мел к стене, то есть у вас такая себе будет совдеповская водоэмульсионка. То есть, ну, это еще получается как бы, ну, то есть будет, она будет повышена, то есть она не будет осыпаться, не будет как бы сильно так браться к рукам, то есть, и, ну, как бы это еще делали с советских ремонтов, скажем так. Тут как же делали вся подъезд. Смотря какой подъезд, дорогая моя. Какой подъезд. То есть водоэмульсионные краски, как я говорил, наносятся там валиком, либо пульверизатором, либо где-то они подкрашиваются кистью, то есть по эмали получается в среднем 50 килограмм эмали, это на 9-этажный дом уходит, то есть если вам говорят, что это будет там 100 литров, то ну как бы где-то куда-то краска уходит не на панели точно. Ой, 9-этажный, сколько подъездов? Что? Сколько подъездов? На один подъезд? На один подъезд. На один подъезд уходит в районе 50 литров краски. Иногда просят опустить панели, которые вот такие вот, говорят, сильно давит, морально тяжело ходить, как бы. Но я слышу разные варианты, почему хотят опустить, то есть вот некрасиво, не нравится, то есть однозначно, если будут предлагать оставить вот эту панель, а вы хотите ее убрать, то вы для себя должны понять, что эту зону полностью придется прошпаклевать. То есть вы ее не перекроете, ну, просто водоэмульсионкой, если вы ее закатаете там в 2-3 раза, то есть ну, такое получится не очень. Если наоборот, надо панели поднять. Да. Ну, просто вы Любой вкус. сошкребли, то есть побелку, да, у вас просто сапожок сделан, да, получается. Ну, будет дешевле, то есть вы просто сошкребли, как бы, да, то есть там, где нужны зоны ремонта, вы их отремонтировали, там, где растрескивание, там, отслоение штукатурки, то есть убрали, получается, и нанесли этот сапожок. То есть, ну. А где залитие вот после дождей? Смотрите, по залитию после дождей и залития есть еще у нас там два варианта залития. Есть кровля течет и есть канализация течет, да, то есть с кровлей и, ну, там и там как бы обычно присутствует грибок, то есть мы обычно используем антибактериальные грунтовки, фугицидные, которые, ну, там, допустим, церезит, там, СТ-17, которая, получается, вытравливает. Ну, во-первых, сначала надо убрать протечку, да, то есть, а потом уже, то есть, кровлю сделали, ну, как бы можно через какое-то время проверить несколькими дождями и протравить этот грибок, а потом уже делать ремонт. То есть, иногда после грунтовки мы эмалью ПФ закрашиваем это место для того, чтобы не проявлялась желтизна. Ну, она, получается, ты вроде ее покрасил, через 2 дня она прошла наружу, получается. То есть обычно это место просто закрашивается эмалью, и после этого уже водоэмульсионка ложится на него. Ну, вопросы, которые нужно задать подрядчику, я для себя там самые частые вопросы, которые я слышу или которые хотел бы, чтобы там мне задали, то есть обязательно нужно спросить, какой опыт, ну, в ремонтах, да, то есть, потому что я думаю, не всем бы хотелось, если бы этот подъезд был тренировочный, первый, ну, вы поняли, как бы, это как попасть к врачу, который только пришел с института, ну, знания свежие, но в основном теория, да, то есть, как бы... Или страну Зеленского. Что? Или страну Зеленского. Ну, давайте про политику можем потом пообщаться, короче, да. Потом, ну, как бы ярким индикатором опыта человека там есть его портфолио там фотографий, то есть из того, что делали, да, то есть вы можете просто попросить фотографии.
Но на самом деле у вас еще есть один классный ресурс, то есть председатели ОСББ, они все состоят в каких-то группах, коалициях, да, там, конгломератах, поэтому вы просто, да, там звоните, ага, там пишите в группу, работал человек, не работал, как бы, и я думаю, быстро получаете срез, кому понравилось, кому не понравилось, то есть поэтому, ну, как бы, материалы, которые собираетесь использовать, вопрос хороший, и его все-таки лучше прописать в смете, то есть как бы ничего не стоит прописать там какая-то будет краска, какая-то будет там шпаклевка. Кстати, по шпаклевкам, то есть мы для себя там видим, то есть мы обычно шпаклюем либо Кнауфом, либо Турцией, то есть иногда там разница на мешке получается гривен 30, то есть Кнауф дешевле, Турция дороже, то есть если Кнауф мешок стоит там 150 гривен, то Турция будет там 180 гривен мешок шпаклевки, то есть Турция немножко белее получается, да, то есть как бы, ну тут еще зависит от, вы поняли, от мастера. Вот он если говорит, что он как бы хорошо сделает там этой шпаклевкой Кнауф, ну ради бога, пускай делает. То есть я, ну как бы, да, то есть что-то по качеству, по итогу качество дает неплохое. Кому-то нравится Турция, потому что там меньше, ну, кому-то больше нравится затирать, кому-то больше нравится шпаклевать. Они вот, в принципе, ремонтники и делятся. Кто-то прошпаклевал один раз, там, допустим, турецкой шпаклевкой, ему затирать особо не надо. Кто-то Кнауфом прошпаклевал, потом затер, потом покрасил. Как говорится, на вкус и цвет товарища нет, как бы самое главное получить нормальный результат по факту. Документы о наличии опыта там, ну, не знаю, опять же, если есть этот общение председателей ОСББ, ну, в принципе, мы иногда как бы для торгов выставляем, да, там, и требования, там, допустим, того же департамента, или там еще чьи-то требования, то есть, когда мы участвуем, мы иногда выставляем договора, ну, которые имеют аналогичный опыт там, за прошлый год, либо там, за 3 года, ну, кто как из заказчиков выставляет требования, то есть мы их иногда подкладываем. То есть, срок гарантия на выполненные работы по ремонту подъезда, то есть мы ставим там, допустим, от 1 до 3 лет, но опять же, что в себя включает гарантия, если там, допустим, жильцы пришли и нарисовали, что там Петя любит Юлю, как бы, да, то есть, то, ну, как бы это не есть гарантийный случай, да, то есть гарантийным случаем есть для меня, то есть если через там пару месяцев мы видим, ну, вот такое, да, то есть по основанию, то есть это и есть гарантийный случай, и как бы, ну, то есть гарантия, знаете, как бы я так, ну, считаю и думаю там, из своего какого-то личного опыта, что у всех бывают какие-то вопросы, там, какие, ну, да, то есть, которые подрядчик, он либо идет на контакт и решает их и несет гарантийные обязательства, либо он как бы придумывает просто там отговорки, почему, ну, что могут быть там все виноваты, да, там, либо он просто приходит и исправляет, и этим как бы и характеризуются нормальные подрядчики, потому что везде есть человеческий фактор, это же не делают там ни роботы, ни 3D принтеры, это все делают люди, поэтому есть там как бы, допустим, даже у нас, да, там встречаются какие-то там рекламации, да, то есть кровельщик, который там говорит, что он 15 лет кровельщик, и у него, говорит, у меня не потекло ни одной кровли, либо он не сделал ни одной кровли, либо он просто, ну, нагло обманывает вас в глаза. Поэтому у всех есть какие-то рекламации, то есть, но самое главное иметь, ну, совесть, правильно, Юлия, да, иметь совесть, как бы, и, ну, нормально относиться к любой рекламации, то есть устранять ее там в какие-то оговоренные сроки, потому что все люди, все, ну, человеки, да, там. Ну, то есть по стоимости работ, режим работы, потому что в некоторых подъездах мы сталкиваемся там с режимом тишины, там дети спят, получается там не шумите и так далее и тому подобное. Поэтому как бы эти вопросы лучше заранее говорить, там работаете ли вы в субботу, воскресенье, не работаете, потому что
иногда бывает торопишься со сроками, имея какую-то очередность работы, и в сезон, получается, люди выходят и в субботу, и в воскресенье, по итогу в субботу мы имеем просто вызванную полицию и остановленный рабочий день, да, поэтому как бы лучше сразу оговорить, и в любом там доме есть какие-то вайбер-чаты, то есть, да, там, и вы просто предупредили жильцов о том, что, ну, действительно, в этот момент просто будут производиться работы, как бы там, ну, ввиду того, что намечен какой-то объем работ, то есть, и, ну, бывает такое, что мы работаем и в воскресенье, особенно когда сезон. Как проконтролировать работу? Ну, я думаю, проконтролировать работу можете вы сами, и плюс вам еще будет звонить там процентов 30 жильцов, которые будут знать, как лучше отремонтировать подъезд, чем те люди, которые этим занимаются. То есть, поэтому контролеров обычно на ремонте подъездов хватает. То есть, ну, как бы, вот скажу как есть, то есть все ходят и говорят, как лучше отремонтировать. Иногда мы прислушиваемся, иногда как бы, да, там, Иногда не слушают. не прислушиваемся, потому что, ну, да, там, у всех в душе как бы живет небольшой строитель, который знает, как лучше сделать ремонт, чем тот человек, который взял шпатель в руки и расчищает вашу стену, ну, в вашем подъезде. То есть, поэтому как бы первый момент контроля это все-таки, ну, как бы акцентирую на зачистке и на подготовке основания. То есть, по сути, ну, там, кривую шпаклевку ее проще убрать, чем несчищенную побелку, да, там, как бы, или непрогрунтованное основание. Там, допустим, перешпаклевать там какой-то участок, это, ну, дело там 2 часов. То есть, если как бы основание было не прогрунтовано, и это все начинает сдуваться там через пару недель, как бы, ну, когда уже как бы потрачены, ну, вы поняли, то есть основная затратная часть на ремонте подъездов, она заключается в покраске в одной и покраске во второй. То есть, поэтому, если у вас проблемы начинаются и рекламации начинаются на этапе, когда уже, по сути, деньги потрачены, то есть, как бы, краска лежит на панелях, краска лежит на стене, то есть, ну, это как бы самый такой, ну, скользкий момент. Я считаю, что нужно уделить там, либо отдать какого-то человека, который будет там, ну, ходить, по сути, за строителями и смотреть, то есть, чтобы они делали то, о чем вы изначально договорились, ну, либо как бы там кто-то работает, кто-то не работает, то есть все равно вести какой-то контроль нужно. Ну, то есть, понятное дело, если вы зашли в подъезд и у вас красят по невысохшей шпаклевке и говорят, что это нормально, ну, есть повод бить в колокола там и как бы останавливать работы, то есть, ну, потому что этого, ну, это недопустимо, то есть, ну, или допустим, у вас мокрая шпаклевка, или там вы просто видите, да, там зона ремонта, здесь уже подсохло, здесь пятно, он катает валиком и говорит, да ничего, потом підсохне, буде все добре, да, то есть, то вы должны понимать, что в этом месте через там 2 месяца у вас все равно влага выйдет, краска лопнет, разорвет, то есть однозначно будет травма. При окончательном, ну, как бы, изначально, допустим, мы стараемся договориться с заказчиком, что мы хотим видеть в конце, да, то есть, как бы, потому что некоторые говорят, там, типа, когда мы там выставляем там стоимость за расчистку потолков, ну, некоторые заказчики нам говорят, нет, нам это не так важно, то есть, лишь бы оно было как бы ровно, однослойно, мне не принципиально его счищать до бетона, то есть, ну, просто каждый свой ремонт планирует на свой бюджет, как бы из этого исходит, получается. Поэтому лучше, если вы со своим подрядчиком договоритесь изначально, что вы хотите увидеть, ну, в конце, да, то есть однозначно там не должно быть разводов, растрескиваний, вздутий, как бы, и всего остального, иначе как бы, какой смысл начинать ремонт, то есть вот, видишь, ну, поверхности при окраске должны быть без шероховатости, то есть это будет как бы означать о том, что подготовка была сделана нормально, то есть шпаклевка высохла, шпаклевка была затерта и, ну, прогрунтована, то есть, потому что если ты начинаешь валиком елозить по непрогрунтованной этой самой, то есть за мелкие там мелкодисперсные части шпаклевки они отрываются и как бы получается на валике налипают, и так ты делаешь такой дизайн проект.
на ваших панелях. Ну, я уже говорил, что зона ремонта прошпаклеванного основания должна, по сути, быть зашлифована и сглажена вровень со стеной. Можно добить подрядчика ссылкой на ДБН, СНИПы и другие пункты. Если интересно, зайдите. Там в этих документах очень всего много разного и интересного. Да. Типичными дефектами, то есть, когда вы видите вот такое. А? Да, это вот четко на сырую шпаклевку положили краску. Ну, Или сырость оттуда идет? нет, это просто вот так покрасили. То И есть, все равно такой дизайн. дизайн. Да. Ну, опять же, об этом надо сразу договориться. Вы хотите получить дизайн в конце. Ну, однозначно, если вы такое видите, нужно брать, удалять, ждать, пока мисс просохнет, и потом только как бы У нас какие-то... такое через год получилось. Сосед покрасил стену на первом этаже, отремонтировал, мы все сказали спасибо, а через год она такая... И это, и цветочками стала. Ну, долго достаточно, целый год. Ну, хватит, Он хватит. старался. Гарантия год, Старался. все, теперь уже новый. Не, ну он сам делал, поэтому Понятно. все вздохнули и... Да, там, посочувствовали. опять же, разводы там от валика, от ну, там, мазки щеткой, да, там, если ты как бы рисуешь картину, как бы это одно, да, там, если ты красишь стену подъезда, как бы этого не должно быть, там, либо кисточка некачественная, либо ну, руки нет, куда стоят, получается. Ой. Вот такое у нас... Пленка краски. Вот так вот разрывает влажное основание, трескается краска через пару месяцев. Ну, месяц. Ну, поэтому все-таки как бы у вас должна быть как бы какая-то гарантия на выполненные работы, потому что проблемы могут как бы, да, то есть, ну, вот я, допустим, не считаю гарантийным случаем, если я прихожу, как бы, да, там краска вздулась, но потом, ну, вплоть до того, что взяли, там, тепловизором стрельнули, и мы понимаем, что есть мокрое пятно, то есть разорвало трубу канализации и топит новый ремонт, как бы, да, то есть, извините, это не, ну, как бы мы все равно, как бы, там, не оставляем, да, там, устранили причину, мы там пришли, там, ну, за какие-то там дополнительные деньги убрали, как бы, да, то есть, ну, все равно, как бы, ну, полюбовно приходится расходиться, то есть, так мы не бросаем, получается. 500 гривен. Тепловизор? Да, по раскалировкам бывает такое, то есть и даже на банке с краской, если вы возьмете, написано, что от партии к партии может быть различие там в полтона, да, то есть как бы, поэтому мы иногда там как-то там, допустим, большие там 12-этажка, 14-этажка, то есть мы, допустим, просто стараемся закупать краску там единоразово с одной партии для того, чтобы она не отличалась, то есть, ну и просим, получается, поставщика, чтобы он подобрал, там, можем даже иногда пару-тройку дней ждать, пока будет новый завоз как бы с одной партии, иначе вот кардинально отличается, то есть, опять еще хотелось бы сказать по растворителю, да, то есть, я для себя как бы допускаю, что растворителя может быть на весь объем 8-10%, да, то есть для того, чтобы она нормально ложилась, для того, чтобы краска, ну, то есть, если мы доливаем растворителя 20%, это уже не краска, это будет бурда, там, типа грунтовки. Грунтовка с, ну, то есть, как бы, там просто основание, то есть, поэтому, если вы видите разный станок, все-таки нужно проговорить с подрядчиком о том, чтобы краска размешивалась и закалировалась единоразово, то есть, там, допустим, мы обычно привозим 50-литровую, да, там, такую бадью, слили, добавили единоразово растворитель, перемешали, то есть, и все, краска одного цвета, то есть, потому что, допустим, бывает такое, особенно, когда вот ремонта не было там 25 лет, и начинается ремонт всего одного этажа, и председатель бегает,
так, я не знаю какую, принесла 15 этих фанфуриков колера, добавила вот так вот на глаз. Все, вот это мне нравится, мы докрасили половину, то есть наполовину стены не хватило. Окей, что делаем дальше? То есть дальше она повторить не может, то есть и получается, то есть, ну вы поняли, как бы такое зебра, то есть, ну, поэтому, ну, желательно все-таки мы либо, если это водоэмульсионная краска, мы ее колируем на колировочной станции, не добавляем, потому что это оказывается дороже, потому что перекрасить потом и попасть в этот полутон иногда бывает дороже, чем оплатить услуги колировочной станции, там где вам выдадут выкраску и номер, по которому вы можете там через год, через два прийти, как бы, да, вам заколируют, и у вас будет тот же самый цвет. Ну, то есть, как бы, поэтому все-таки колировочная станция, она немножко вас ну, как бы, держит в безопасности по цвету и потому что вы как бы получите такой же самый продукт. Но опять же там Капороловская от Альпина с колировочной станции имеет там по одному и тому же ралу разные цвета, да, то есть поэтому если вы все-таки выбрали одну какую-то колировочную станцию, желательно на ней как бы и работать, ну, с ней как бы и сотрудничать. Разводы и пятна часто встречаются и часто, особенно после побелки, когда мы работаем водоэмульсионной краской, часто впитываемость основания, ну как бы вот это вот четко говорит о том, что прогрунтовано было себе, ну так себе как бы вот. То есть обычно маляра, допустим, да, там говорят, у нас превышение грунтовки, потому что действительно стена там пористая и она впитывает, то есть ну дешевле, скажем так, докупить еще одну банку грунтовки, чем потом иметь вот такое по факту по покраске. Будьте здоровы. Ну, решение по разводам и пятнам там как бы одно, то есть перекрасить и перекатать, то есть может быть даже перед перекраской прогрунтовать получается. Но про грибок мы уже... Это плесень и грибок. То есть. Ну, опять же, бывает, мы уже эти две причины проговорили, то есть либо откосы, да, там не сделаны, окна, иногда бывает, окна поменяли, вставили, откосы забыли, как бы ремонт там в подъезде хорошо-плохо, там депутат помог или еще какая-то ситуация, то есть сделали, то есть потом такое черное проступает, ну, это четко плесень и грибок, то есть, ну, вы даже как бы там отличительные особенности, то есть вы поднимаетесь на 5-й этаж, если течет крыша и она, у вас ремонт черный, вы слышите такой спертый запах, то есть, ну, это живет грибок, как бы он, это четко, мы недавно были в школе в одной, там, который ремонт планируется делать, то есть зашли в спортзал, они говорят, у нас как бы какая-то, ну, какая-то проблема, то есть тянет с кухни, ну, зашли, понюхали, это четко грибок, то есть под подшивкой, под подвесным потолком грибок живет, как бы размножается. Нет, это а чем выбирать? Ну, специальные грунтовки, которые вытравливают буквально там за одно нанесение, то есть легко, то есть легко уходит. То есть, если, опять же, если нету причины затекания, да, то есть если она устранена или сделан откос, то есть, то в принципе все уходит. Какие вопросы? А если прогрунтовали, и все равно оно получается вот, некачественные окна, и ну, если получается, ну, плохой доступ, Конденсат. да, конденсат, да, все равно будет этот никуда не Ну, вы откос. Да. Ну, вы делаете наружный откос, вы же понимаете? А окно некачественное, у вас пластиковое окно. Но оно не может быть настолько некачественным, чем... Нет, то там есть, постоянно влага. ну, значит, надо убрать точку росы с наружного откоса, то есть как бы утеплить его, и вы этим самым решите вопрос. Если не получается, если у нас решетка такая, то Снимите больше нету. Это большие окна, да, получается. Да. Но большие окна, и там невозможно сделать ни откосы, ни водослив. Вот этот вот. Как нельзя сделать откосы? Вытягиваете стекла, делаете откосы, ставите стекла назад. Там бетонная решетка, вплотную окно стоит.
Средняя стоимость. Стоимость подъезда. Смотрите, средняя стоимость ремонта по девятиэтажке на прошлый год, как Без бы, побелки. водоэмульсионка где-то там 82-83 тысячи. Это вот если вот действительно счищается это все, наносится и выкрашивается. А пятиэтажки? Ну возьмите 9, разделите на этот самый и умножьте. Ну, примерно вы получите стоимость за один этаж. Надо только стены и потолки, правильно? Стены, потолки, откосы, плюс поручни, перила, покраска там плинтусов. Без полов. Без полов. Ну, с полами у вас как бы уже всех, да, там вот это вот, у кого там совдеповская плитка, у кого просто покрашенный бетон, да, то есть полы сюда не включены. Только стены потом. Да. А шпаклевка это сам внутренняя какая идет? Это сам внутренняя или наружная? Потому что Для подъезда. подъезда. Да. Подъезд, я имею в виду. Шпаклевка для внутренних работ. Для внутреннего. Ну, у вас А если расчетная... там холодно, вот, У вас например, расчетная температура в подъезде 14 градусов. Опять же, выбираем как бы, ну, в зависимости от дефекта, да, то есть, а иногда мы берем там цементный гипс, ну, там, если там у вас штукатурка отпала, и она там 4 сантиметра, шпаклевать смысла нету, то есть дешевле взять там МП-75 штукатурку, сделать сначала там толстослойные работы, а потом уже как бы наносить тонкослойные. Ну, то есть шпаклевка это, ну, как бы там 5-6 миллиметров, да, то есть, поэтому, ну, шпаклевка финишная, там она 2-3 миллиметра толщиной, да, то есть, опять же, после затирки, то есть это как бы уже больше, ну, там, для того, чтобы дать там плоскость, да, там, а если у вас там яма, там, то ее проще иногда отштукатурить, ну, не то, что проще, дешевле, да, то есть. Спросить можно, а потолки это сам, и там тоже шпаклюются или такие они как есть, там белятся? И просто не Как захотите, так и сделаем. Ну, А, что это- Ну, иногда шпаклюются, иногда белятся, то есть, я же вам говорил, то есть, есть Всё, несколько видов ремонта, то есть, есть, Натяжные хотите. да, можно натяжные, можно армстронг, можно, да. А на будущее. Хорошо. Все красиво, все хорошо. А на будущее, на следующий ремонт, допустим, что будет проще ободрать, мел или... Ну, конечно, проще перекатать водоэмульсионку, проще и дешевле. То есть вы по водоэмульсионке в чем преимущество, да, то есть вы один раз вложились, да, то есть вложились, а потом как бы вы просто, ну, как подкрасили, то есть освежили и все, то есть вы всего лишь один раз как бы делаете дорогостоящий ремонт, да, там получается, если брать расчет по, допустим, ну там девятиэтажка, там 54, там 53 тысячи под побелку, да, то есть то потом освежить и перекатать там будет стоить в районе 35 тысяч по водоэмульсионкам, по водоэмульсионке. А так еще раз 54. Ну а так получается все равно как бы по мелу вы просто будете, ну, не знаю, последние, как бы, да, там последний клич от ОСББ, все хотят видеть как бы нормальные стены, да, то есть водоэмульсионной краски, не заносить побелку в квартиры, да, там и все остальное, потому что она как бы просто она имеет свойство осыпаться от перепадов атмосферного давления, там, температуры и влажности. Она потихоньку отслаивается, да, там намокла, подсохла и уже как бы начинает падать, да, то есть на пол. Скажите, пожалуйста, вот по поводу шпаклевки. Если неотапливаемые подъезды, Да. может есть смысл не шпаклевкой для внутренних работ, а действительно для наружных? Вопрос цены качества. Цена будет где-то процентов на 30 дороже, чем, ну, что касается именно самой шпаклевки, да, то есть как бы шпаклевка для наружных работ будет процентов на 30 дороже, чем шпаклевка для внутренних. Ну, у вас подъезд не ну, то есть есть подъезды неотапливаемые, а есть подъезды сырые, да, то есть как бы, ну, поэтому в неотапливаемом подъезде, если вы, ну, не в декабре делаете или в ноябре ремонт, а летом в нормальную погоду, то есть она как бы все там слои, грубо говоря, температурно соблюдены, вы просохли, да, то есть как бы, то у вас проблем все равно не будет. А если брать, допустим, 9 этажи, скажем так, крыша сегодня не течет, а завтра она потекла. Там Ну, мы сегодня есть живем, а смысл? завтра умрем, то Там, есть, ну, нет, как бы, какая разница? там есть смысл делать шпаклевка для наружных работ?
все равно, если у вас потечет крыша, у вас вздуется что та, что другая. Не поможет. Не поможет. Потому что у вас будет идти подпор воды как бы извне, то есть и у вас просто будет отрывать как бы ее, то есть она отслаивается что та, что другая. То есть, ну это не какая-то догма, то есть если вы пошпаклевали по шпаклевке для наружных работ, то есть посмотрите, как отпадает там шпаклевка по утеплению, да, там где не соблюдены как бы нормы, да, то есть вот она торжами отслаивается. Шпаклевка для наружных работ. Скажите, пожалуйста, а допустим, если полы в очень плохом состоянии, и сколько потянет ремонт полов плиткой? Надо посчитать. Вот я сейчас не готов вам А вы сказать. берете сделать пол? Потому что многие не берутся из-за того, что не успевает мастер положить большие плитки, они раскалываются, потому что люди ходят. Смотрите, как мы, допустим, поступаем в моменте ремонта пола, то есть есть так называемый блокпост там ваших активных бабушек, да, то есть вот он как бы, да, там садится, да, там, и каждого вот они предупреждают, ну, по крайней мере мы так делаем, договариваемся, то есть и обычно мы делаем, мы не ложим все сплошняком, то есть мы положили зону ремонта и зону для прохода, то есть на зону для этого самого чуть ли не колючей проволокой обмотали, но все равно потопчут, все равно там кафельчики ходят, ну там плюются, да, там, потому что что-то вытоптали. Особенно, что касается первого этажа, там как ни ложи, то есть кто-то наступил, кто-то коляску, да, там кто-то еще что-то, ну то есть, Ну, об этом речь. ну да, ну полы мы делаем. Но все равно делаем. Ну, а чё, куда деваться? Да, ваш вопрос. От чего зависит как это, гарантия? Вы говорили от года до 3 лет. Как понять, когда Почему год, когда год, 3 почему года? три? В зависимости, смотрите, гарантию мы с вами, ну как бы, да, там, если, допустим, мы шпаклюем там 70% подъезда, да, то есть я могу и 3 года дать гарантию, да, то есть, а если мы просто делаем какой-то локальный ремонт и белим, да, то есть, то я ж не могу сказать, что будет с теми, ну, а в в варианте побелки там шпаклевки, ну, 25-30% присутствует по стенам, да, то есть, я ж не могу как бы сказать, что где у вас сдуется через год, допустим, и белили мы здесь или не белили, шпаклевали, не шпаклевали. Значит, полностью подъезд с нуля. Да, легко. А если, допустим, совдеповские эти подъезды, и Они все у нас поштукатуренные, они неровно, и вот эта вот наклонная поверхность постоянно собирает пыль шероховатая. Вы штукатурку тоже делаете? Штукатурку мы Ну, прошпаклевываем. выравниваете Выравнивать, да, штукатурку. штукатурными растворами, да? И это все входит, скажем так, примерно в 80 А это я вам сказал примерно, да, то есть, а вот, ну, грубо говоря, вы позвоните, запишитесь, мы приедем и посмотрим, то есть, но это не будет стоить там, сейчас я сказал 80, я приехал, да нет, это будет стоить 120, да, то есть я плюс-минус как бы. Потому что трехподъездный дом 200 тысяч никак не входит, да? Можно. Можно, да, то есть впихнуть мы вот несколько на софинансирование, там опять же, там надо поиграться с потолками, то есть как бы и можно спокойно. А можно поиграться со стенами, потолками в пользу пола? Мы можем хоть, вы поняли, хоть венецианскую штукатурку нанести. Вы просто, ну, сейчас я вам могу сказать, можем, а может быть не можем, то есть, ну вы поняли, я же не видел ваш подъезд, то есть, опять же, приглашаете на место, ну как бы, да, выезжаем, смотрим, оцениваем и дальше о чем-то разговариваем. Постоянным пользователям скидка. Да, вам понятное дело. А откосы делаете? Делаем. В среднем стоимость одного подъезда, сколько у вас было? В районе 15 тысяч. Вагонный метр. За что? Откос. Да, где-то. Где-то в районе 15 тысяч. Девятиэтажка? Да. Смотря как. А по ремонту тогда? Сколько времени ремонт весь с нуля? Смотрите, девятиэтажка в среднем делается в нормальную погоду 2,5-3 недели. Но Один подъезд? Конечно, подъезд 2,5-3 недели, но, допустим, на один адрес, если там 4-3 подъезда, то есть мы иногда ставим там 2 бригады, да, там, которые параллельно ведут ремонт. Потому что, ну 2,5-3 недели это железобетонно, потому вы поняли, все должно высыхать.
Особенно если там вариант по зачистке, то иногда неделю занимает зачистка. Вот, просто. А скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. Провайдеры. Больная тема. Резать У не меня дожидаясь как бы, да, там перехода. большое желание просто вот обрезали, мы пошпаклевали, дальше они повесили кабель-канал. А вот что вы, у вас опыт же большой, что вы посоветуете, вот, допустим, письма им написать, потребовать от них денег на эти... Смотрите, как бы... Обрезать, То есть у вас как бы инструмент, ну как бы вам надо просто договориться с людьми, они все как бы у некоторых там день без интернета, это вообще час без интернета, это большая проблема, да, там ну как бы да, там и- понятное дело. Но смотрите, мы иногда как бы решали вопрос как, мы просто брали широкие кабель-каналы, да, то есть сначала прибивали, монтировали эти кабель-каналы, паковали все эти сопли в кабель-каналы, потом оклеивали их малярным скотчем, дальше вели работы, то есть обычно мы их просто загоняем, ну там, ну опять же, я ж не понимаю пока вместе у вас так, Это вы будете делать провайдерские? Если вы заплатите, Каким материалом откосы делаете? Смотрите, вариантов на самом деле 3. Вариант первый – ремонт штукатурки, то есть это оштукатуривание откоса, потом его шпаклевка, покраска. Как бы, ну, имеет место быть, то есть используем. Вариант второй – гипсокартон, монтируется, вот у Юлии Витальевны сделано таким вариантом. То есть к окну крутится L-профиль, гипсокартон одной своей стороной, подходящей к окну, прикручивается жестко на метиз, со второй стороны садится на перфикс, то есть приклеивается. Вариант третий – это ну, самый как бы дорогостоящий полистирол. Откос формируется из пенопласта, пенопласт шпаклюется, красится. Ну вот 15 тысяч, каким материалом? Это средняя стоимость, это гипсокартон. а снаружи лучше штукатурку делать. Снаружи не лучше, а нужно делать штукатурку, то есть и желательно покраску. То есть вот если вы все-таки уже платите высотнику за то, что он ну опять же там какой вариант, потому что вот мы столкнулись на Доминусе, когда у нас по наружным, ну, мы смонтировали окна и по откосам начало затекать по наружным, да, то есть то нам пришлось вынимать стеклопакеты и оштукатуривать. Но у нас точно не снимать, потому что